Муали синий креп, и кружево деревьев изумрудных. Ему не важен год и даже век, он стройный франт, таинственный и лунный. С ним под руку любая до утра готова рифмовать растрелли, росси, решеток золотые веера, перебирая в солнечную осень. Во тьме канала, в сумраке воды, холодный бог, нарцисс в зеркальной глади. Малейшим повелением руки он к подданным бывает беспощаден. Плащом тумана, мантии дождя, опутав свое вечное владение, печальный странник, рыцарь сентября, он посвятит прохожих в откровении и кружев, и муара, и перил, и призраков крылатых над него, всех тех, кто этот город так любил, и не расстался с ним и за чертой. Мы с тобою всего лишь глина в его старых святых руках, красные ивы из истоков Нила и Гихона песчаный прах. Крутит землю гончарным кругом он и тихо поет в ночи, наполняя небесным звуком старый дом в огоньке свечи. Неизвестно, кто выйдет лучше, неизбежный удел Творца отпускать из надежной кущи свой же след с душой слепца. Кто изящнее, быстрее бьется, кто попроще, курится век, обжигает сосуды солнца, остужает кувшины снега. Мы с тобой всего лишь глина, отпечаток его руки, красные ивы из истоков Нила, с тайным словом Творца внутри. 30 пуговиц на камзоле, черных лилий тугая вязь, наша память не знает боли, с пережитым теряя связь, отголосок скупое эхо, тень кареты, узор клинка, в дельте темные туманные леты, несомненно, вода сладка. Все, что можно себе оставить, этот детский знакомый сон, 30 пуговиц на камзоле, старый вензель из двух корон, отголосок скупое эхо, тень кареты, удар клинка, тихий день на исходе лета, смерть в котором была легка. Девочка, чуть громче. В окне моем не Франция, увы, пусть корабли уходят из Марселя, а мне до снега только лишь неделя, всего 7 нот до северной зимы. Ну а потом топить камин и ждать шагов твоих по лестнице старинной, игрою этой дерзкой и невинной, нарушив неизбежность и печать. Вот так мы рушим целые миры, скользя по краю длинной зимней ночи, вдыхая жизнь в изящный ровный почерк на краешке написанной строфы. Искусное, простое колдовство. Я так хочу, пусть снег сойдет на город, ноябрь будет свежим и расколот слезой дождя, упав мне на пальто. В окне моем не Франция, прости, пусть корабли уходят из Марселя, а мне до снега только лишь неделя, всего 7 нот до северной зимы. Бывает день невинный, как зима, как полотно, что выткала поземка, и книги, ненаписанные слова, прольются вдруг отчетливо и звонко. На белый лист, на таинство судьбы, на мир теней, ведь ты и я лишь тени, и мы с тобою дремлем у дверей, считая сны и рифмы, и ступени. А мир так прост, на кончике иглы вся суть его таится, как и прежде, и я забуду все, и я запомню все твои черты, и будет белый знаменем надежды. Октябрь, улыбаюсь и молчу, бывает день печальный, словно осень, но мир все ближе, ближе к январю, и ляжет снег, и тени скроет вовсе. Первоисточник, новенький бригет в кармане сертука седого бога, на циферблате плавный ход планет, и стрелок вязь, два золоченых слога, и да, и нет, и полночь, и восход, вопрос-ответ, а между ними бездна. По лестнице небес длиной в 7 нот идет судьба, как времени невеста. И кто мы здесь? Серебряный бригет молчит, еще не ясен срок исхода. Вселенная, коротенький сонет, мелодия в часах седого бога. Суламиф. Винограда тугая гроздь на изгибе сухой лозы. Ты коснешься ладонью вскользь и уронишь случайно в сны. Сердоликом свой жаркий взгляд, изумрудом тепло зимы, земли, околдованный вечный сад свою тень глухой стены. Если этого хочет Бог, старый Яхва в небесной тьме, даже эхо твоих шагов станет мирой на сердце мне.
станет ладаном пыль дорог тех, которыми ты идешь. Торопись, полевой цветок скоро срежет холодный нож. Все пройдет, винограда гроздь обернется к утру вином. Ты коснешься ладонью вскользь, по губам проведешь концом. На изгибе сухой лозы винные ягоды дремлет мир. Песня песни, мои следы, мной оброненный в ночь сапфир. Твои бусы рассыпались сочной рябиной, умирающий август подставил ладонь. Ты была для него озорной прозерпиной, богу темного царства шепнувшей, не тронь. На мгновение у самой границы заката, замеревший в последнем звенящем луче, чтобы август закончил сюиту анданте, растворившись навечно уже в сентябре. Твои бусы рассыпались, сочные зерна, темный пурпур граната лежит на столе. Это осень, всего лишь чужая контакт, старый нотный тетрадь, забытый о тебе. Немножко такой сказочной темы. И увязнет твоя карета в бесконечных снегах к утру. Бьется страх в твоих сетях рассвета, я на запах его иду. В белоснежном мундире новом и вдохи и седой лисы. Я не буду с тобой суровым, и, надеюсь, не будешь ты. Твои кони умнее возницы, вздрогнут взгляд мой, поймав едва. Я хотела бы тебе присниться, но реальности дань тонка. Твои плечи белее снега, до столицы твоей стуми. Нам, возможно, не хватит века, да и черт с ним, ведь время пыль. Обнаженный, невинный, светлый, я запомню тебя, прости. Ляжет ночь золотой монеты и заставит меня уйти. И помчаться на север кони, обжигая дыханием снег, очарованный сон неволи, обращая в беспечный бег. И во тьме этой вечной, лунной, сброшу я серебро дохи, полнолуние тугие струны оборвутся, сметя следы человечьей простой природы. Волку вновь уступая путь, зверю тайной лихой породы, скачут кони, прости, забудь, слышишь? Это всего лишь сказка, что приснилась тебе дразня, лишь у дочки твоей напрасно будут цвет луны глаза. Александру Грину. Какие берега придумал я, какую бухту с девушкой печальней, вдыхают бриз тугие паруса, и снятся ей неведомые и дальние. Перебирая жемчуга в руке, в каюте ночь, и ночь в моих желаниях, и запахи фиалок на корме, и смысла нет в веках и расстояниях. И к черту все, я сам придумал мир, ты часть судьбы, моей слепой фортуны. На старой карте все мои пути лежат давно, как порванные струны. И пройденный и запад, и восток, и серебром экватор проткнут трижды. А девушка, таинственный листок, рисунок, ни на милю мне не ближе. Какие берега придумал я, какую бухту с девушкой печальней. И катится беспечно жемчуга, и годы по волнам скользя зеркально. Про красную шапочку. Хриплым шепотом по-французски. О, муншер, дорогая, помнишь? Я был в сером, таком неброском, ты жевала, безбожно узком. Мне хотелось казаться грубым, потеряв реноме эстета в старом зеркале, тусклом, тусклом, отражаясь на фоне лета. Кружева шантильи небрежно я забросил во тьму берлоги, по каким бы я мог быть нежным, расточительным в эпилоге. Но финал, как всегда, банален, красный шелк, пирожки, густвок. Но лучше, это так печально. Как же плохо, ты знаешь, волка. И будет ночь, и тьма сойдет на мир, и всадник величавый тронет повод, и топотом коня взорвет эфир, как стая птиц на город сбросив холод. Осенний принц в богемском хрустале, он растворит дожди со старым ядом в последний раз с галантным гузомаем, и спит бокал под первым снегопадом. Сквозь сон я слышу, начал падать снег, и черный всадник был повержен белым, который раз опять, из века в век турнир во всем он прост и неизбежен. Вот осень и суровый черный плащ скрыт под крылом созвездий и метели, а белый всадник молод и горяч, но ждет его лазурный яд апреля.
И жизнь моя сквозь пальцы утечет, как жизнь других невинных и безумных, играющих ноктюрн на духовых и струнных души своей так часто мимо нот. Не глядя на того, кто держит такт вселенной этой вечным дирижером и занятых пустым нелепым спором о мелочах, позволенных в антракт. И скрипка их здесь выше и нежнее. Зачем играть, когда талант понятен? И вместо музыки над залом льет проклятие, бушующий за окнами мистраль. И жизнь пройдет сквозь пальцы, не спеша. Замрет смычок в тоске по верной ноте, и лишь в конце, в финале, на излете, того, кто держит так, потребует душа. Ушедшие живых бывают ближе, как детство, как осенняя листва, истертая под переплетом книжным, но в памяти живущая строка. И руку сонно тянешь через лето, и время оборачиваешь вспять, и в сорванном цветке перед рассветом так хочешь видеть в вечности печать. Эта зима никогда не кончится, но вырос красавчиком мальчик Кай. И ни одной только Герде хочется с ним у камина делить рай. Русая прядь изогнулась локоном, манит снежинками серый взгляд. Милая девочка, любишь, толк-то, мальчики большего здесь хотят. И если закроет глаза, он тотчас же белый ковер, ее кожа и шелк. Снежной царице воздать все почести только счастливый мальчишка мог. Сердце так билось с хрустальной дымкой, звонко и нежно, легко-легко. Кто вам сказал, что звездой упылкую крутится вечности колесо? Если любовь — это только крайности, верить и плакать, хранить, держать, кто вам сказал, что она безжалостна, может равняться со словом страсть? Страсть — это небо, снега упавшая, вьюга, что гонит, сжигая кровь, это ладонь ее, вдруг разжавшая руку твою, не сжимая вновь. Эта зима никогда не кончится, но вырос уверенный мальчик Кай. После той снежной, кого же захочется? Девочка Герда, страдай, страдай. Вырастет Герда и станет снежней, гордой, надменной, красивой. Старая песня я так любила, вспомнится разве связи с текилой. Каждый замерзший у трона мальчик будет сапфиром ее короны. В этой игре есть немного фальши, но дай бог с ним, ведь кайф море. Рыжая Герда с улыбкой сонной, где твои розы, камин, улыбка? В этой ротонде хрустальной, тронной, что не мужчина, опять ошибка? Что за беда, если кайф море? Эти слова положи в закладки. Горе, такие вот твоя без соли. Горе, в мороз потерять перчатки. Яночка, ты какое-нибудь одно заверши. Да. Знаешь, попробуй. Наверное, это проще. Не думать, что нам не положено. Да. Если сердца у нас, в общем, волчьи, вечно влекущие нас за край, к тонкой границе слепого мира, к вечным пределам запретных снов, где облекается наша сила в мантию миха, ненужность слов. Я бы рассказал тебе все иначе, если бы луна изменила путь. Собственно, это вопрос удачи в ночь полнолуния не уснуть, остановиться у самой бездны и оглянуться, поправив прядь. Смелым быть даже порой полезным, это почти как уметь летать. Я разбужу тебя, только знаешь, может, волкам не положен рай. Но если это ты вдруг читаешь, значит, шагнула со мной за край.